Всем привет, ребята, это Миринда и новое видео. А что это еще может быть? Сегодня мы поиграем в игру The Battle Cats. Думаю, некоторые ее знают. Она отличается своей милой графикой. Точнее, графики там почти нету, но... Ай, ладно. Всем советую скачать сайт android.ru. Это сайт с модами. Там можно скачать почти любой мод. Вы можете это увидеть. И это не реклама, я сама скачала это. И да, это взломка. Если я буду немного тупить, то извините, я потеряла сценарий. Я безранна, потому что он не захотел. Вообще не факт, что он будет сниматься больше. Ждем. О боже, господи, как это долго. У нас уже прошла минута видео. Видео будет не очень длинным, хотя посмотрим. Ну а сейчас перемоточка. Давай, еще чуть-чуть осталось. 7. Как же долго загружается эта игра. Боже мой. 13 целых штук надо ждать. Еще чуть-чуть. Давай, загрузка. Давай. И... О, Battle Cats is completely free to play. Блин, не успеваю. Ура! Меню открылось. Тут, круто. The Battle Cats. Окей. Что это? Так. Давайте идем правильную дату. А, это месяц? Я поняла. Месяц у меня девятый. ДД. Что такое ДД? А, это типа... угу. 19 2008. Окей. Ладно, на самом деле 2009, ну ладно. Плей. Ура! Спасибо. Что это? Ой, киса на велике. Thank you very much, thank you. Окей. Что, куда? О, боже. Я поняла. Так. Господи. Что у нас в шопе? Ух ты. Вы заметили, у нас тут очень много всего. XP, баночки. Так, это мы купить не можем. Давайте купим это. Всего по одному. Так. И так. Спид. Хочу спид. Очень много спида хочу. Угу. Welcome to the Battle Cats. Апгрейд. У нас тут новая киса должна быть. Вот она. Так, это у нас будет пельмешек. Вот какой красивый пельмешек. Это танчик. Вот. Давайте его прокачаем. 10-й левел. Теперь это стена кот. Ну, он останется танчиком. Пельмешек. О, пельмешек с мускулами. Круто. Все качаем до максимума, чтобы было все круто. Они золотыми становятся. Посмотрим, что у нас будет в бою. Кстати, если хотите, если мы наберем... Давайте 3 лайка. Я засниму оригинал. Почему бы и нет? Ладно, давайте хотя бы 2 лайка наберем. 3 это уже ладно.
И 1 комментарий. Тогда я засниму новую часть. Блин, уже 5 минут прошло. Прокачиваем, прокачиваем. У нас всего 2 кота. Вот, все, можем идти. Блин. Я не буду рассказывать, что, мол, надо делать тут. Я все покажу на примере. The battle begins. Здравствуйте, здравствуйте. Это Монголия. Монголия. Стена, иди. Господи, какая она страшная. Как она хлопает? Ну-ка, давайте посмотрим. Вообще, в оригинальной версии вот эти вот пельмешки, так сказать, они их кусают, а тут они их бьют. И даже отталкивают. Так, прокачиваем до 3-го левела. Игра на самом деле очень интересная. И, кстати, у нас есть такой вот божок. Божок. You kill me, I'm God. Такой страшный. Ладно, давайте ради интереса. Нет, не это. Вот это вот. Сейчас он будет колдовать за миски. Точнее, за корм. Все сметаем. Видели? Ну, видели. Так, иди, пельмешек. С ручками. О, победа. Сейчас будет победа. Давай, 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 давай. Вот, они все-таки кусают. А зачем им руки тогда? Я не знаю. Руки им, что ли, прибавляют к укусу? Виктории! Та-та-та-та-та-та. Угу. Круто. Меню. Missions. Не надо. Клим. Еда. Пришла ко мне еда. Круто. Так. Терес еще. Speed medal. Филиппинс, Чина. Так, что у нас будет следующее? Чина? Чина. Да, это будет Чина. Все хочу. Нет, не хочу. Lost easy. The battle begins. Та-да-да-да-да. Ух ты, китайская стенка. А там была какая-то хижина в Корее. А нет, в Монголии. Киски вышли из Кореи и покорят весь мир. Мутированные киски. Идем. Они змеи свои спавнить начали. Или они были? Не знаю. Но чтобы вы понимали, это собаки. Я сначала тоже подумала, что это коты, но нет, это собаки. Кстати, другая команда сделана качественнее, чем наша команда. Она у нас вообще почти не детализирована. О, фая. Круто. Давайте разрушим великую китайскую стену. Так, едим пельмешек. Он не дошел. Новая киса. Какая новая киса? С топором. Давайте ее апгрейдим. Это король Артур. Видели, какой у него меч? Странный. Так, старт. Что у нас будет следующий? Таиланд. Лайк, кто был в Таиланде. Вон какой мы путь уже прошли. Это, кстати, похоже на... Что это похоже? Ну-ка, Чина.
похоже на крючок какой-то. Ладно. The battle begins. Ух ты! Таиланда. Храм какой-то. Так, Артур, иди. Господи, какой он странный. Ну, в принципе, то же самое, что и пельмешек, только с мечом и без мускул. И с коронкой, что это такое. Армия будет из королей Артуров. Надо их опробовать. Со второго раза задубашили собаку. Точнее, со второго удара. Неплохо. Накрылась белым снегом. Да блин! Вот не жалко котиков, которые не доходили. Но хотя они даже не пострадали. Да. Так, ладно, старт. Камбоджа. Да. Что же там будет? Сейчас какой-нибудь этот... Аллах. Я же говорила Аллах. Они сразу понаспавнили собаку со змеей. Но ничего. Сейчас будет миксуть. Миксовать мы будем. Так. Идем. Потом ты иди, а потом ты иди. Непобедимая армия. Ам. Ням. Ням. Блин, не угорает с этого, как его зовут? Танчик, вот. Смешной такой. Его как будто к стене придавили. Ай, сразу идем дальше. Я немного приболела, как вы заметили. Филиппины. Поехали. The battle begins. Ой, пальма. Теперь идем вот так вот. У нас тоже армия из 3. Давайте, все будет честно. Вы засыпайте 4-го. Вот, 4-й. Так, еще один. Еще один. Не того. Давайте, ребята, еще одного высылайте. Вот, все. Они так мило касают. Нахи. Они человеков вызвали. Ой, человеков. Ну да, человечков. Сейчас будет огонь. Огонь. Фая. Сразу 2 собак убил. Еще одного выпускаем. Победа! Новая киса. Кто это? Господи. Ты кто такой? Как тебя будут звать? Секси Лекс Кэтс. О боже. Ютуб, не блокируй меня, пожалуйста. Хотя кому нужна? Зачем я его прокачала? Его буду звать Беляшек. А если сокращенно Биша? Телефон уронила. Хорошо, что он был на подзарядке. Так, старт. Япония. Ну ладно, пойдем. The battle begins. Пельмешек. Ух ты, у Японии такое. Ой, не сразу 2 вызвали. 1, 2. Все, идем. Противостояние. Так. Кого? Еще давайте. Еще одного вызываем. Кого? Давайте вызывать. Ну же. Ну давайте это кого-нибудь уже. Вот, давайте. Ребята. У нас 14 минут ролик идет что-то быстро. Недолгий он будет, конечно.
Блин. Какой-то бегемот. Секси Лекс Кэт, давай иди. Помните, в рекламе он в юбочке был? Свинья бегемотная. Они еще одного вызвали, давайте. Блин, они еще челиков вызвали. Еще одного. Собака. Господи. Так. Они еще одного вызывали. Да блин. Опять... они убили свинью, а Беляшек остался. Секси Лекс Кэт. Что-то мне плохо его уже Бишиком называть. Бишик. Это Биша и Беляш. Виктори. Та-та-та-та. Бедная Япония. Что мне разблокировалось? О, кисы разблокировались, самое лучшее. Сейчас будем открывать баночки. Отстаньте, господи. Хочу баночки открыть. Давайте откроем сразу. Есть, у нас же много банок. Это 750 банок. Да-да-да-дай. Ой, тебе парикмахер, милый такой. Да. Я его даже прокачивать не хочу. О, господи ты. А нет, это был садовод. Это яблоко на ножках. Супер рар. Какой-то буду. О, боже. Котик разрушительной машине. Или это луноход. О, Аберрарс. Ой, Аберс супер рар. Короче, Лего. Что с ним не так? Ча-ча-ча-ча-ча. Султан, притом великий. Тух. Боксер. Пиратик, какой миленький, с крюком. Как вот его... Хо-хо-хо. Шестом. Сейчас прыгать на врагов будет. Еще лучше. Будет давить врагов. Погукает. Опять боксер. Вот, спасибо. Так, открываем еще одного, потому что нам попалась подделка. Ой, точнее, повторюшка. Серьезно? Котик, морщится в ванне. Это очень странно. Так, что это? Можно открыть. Давайте открываем. И... Что это? Это одно? Так, у нас есть еще китайская. Давайте откроем их сразу 10, потому что у нас 10 китайских билетиков. О, у меня такой есть. Найс. Что это такое? Это маленькая. Маленький... Это ящерица. Коровка. Сейчас будет бодать игроков. Тоже маленькая. Фантастик. Сундук попался. 10 тысяч спишек. Неплохо. Ой, это вот этот... как я его там назвала? Как я его там назвала? Ну, короче, такой же, такой маленький. Грейт! Что это такое? Еще один маленький кто-то. 30 тысяч XP. Хорошо. Биша маленький. Все? Ну ладно. Тогда сейчас заходим в холодильник. Вот сколько. Вот что это. Юж. Я хочу это использовать. Да, хочу. Я хочу. Хочу вот этого.
страшный такой. Yes. Идем дальше. Хочу вот этого. Миласа. Вот этого. Вот. Яблоко. Apple Cat. Это cat? Да. Шестом хочу. Пиратика хочу. Пиратик. Святой. Пиратик. Да. В ванной. Бафкет. Да, хочу. На уничтожительной машинке киса. Странная Пога Кэт. Пога Кэт? Ясно. Так, кто у нас еще остался? Царь Султан. Yes. И боксер. Спасибо. Очищаем холодильник. Ой, не так. Use all. Yes. Ой, ок. Так. Апгрейд. Сейчас будем апгрейдить. Давайте начнем со Speckle Cats. Ниндзя! Я хочу его. Давайте всех апгрейдим. Смотрите, какие милые. Корова. Ой, это жирафка. Это жираф! Теперь это дракон вместо ящерицы. Вот где логика? Рар. Пога Кэт. Масай Кэт. Теперь он такой... Где его пружинка? Ух ты, он на кораблике. Султан. Яйцо? А в чем прикол? Сбить за пилой. Боксер. Прям боксер. Супер рар. Киса на уничтожительной машине. Стала киса на уничтожительной машине. Рано играл в эту игру. Ему выпала киса на уничтожительной машине, а потом еще киса с барбекюшницей. Ну, то есть одна киса и... Ай, ладно. Ну, вы поняли, наверное. Было яблоко, стало лицо. Человеческое. Да уж. Так, киса в ванне. Стала киса в ванне. Ну, ничего особенного. Ой, мои ручки приделали. Ну, ладно. Киса с шестом. Стала кисулькой с шестом. Аберрар, супер кэт. Ой, какой страшный. Не хочу на него смотреть. Надо его в бою попробовать. Не хочу. Надо в бою попробовать. Так. Ага, спасибо. Мы убираем вот этих вот фигов. Убираем. И ставим... Так, бэк. Нет. Сначала раркет. Масай Кэт. Давай, Масай. Капитан Кэт. Яйцо Кэт. Садовник с бензопилой. Боксер Кэт. Дальше идем. Супер рар Кэт. На уничтожительной машинке. Лицо. С ванной. Вот это. И вот это. Ой, а я хочу Аберрара.
А куда его? Блин. Тогда лицо, уходи отсюда. Лицо-то страшное. Вот. Ну, это правда еще страшнее. Ну, ладно. Оно стоит 3000. Ну, я же знаю, что надо делать. Так, ПЭЦ. Спасибо, спасибо. Угу. Ой, Австралия, как тебе не поздоровится? Как тебе не поздоровится? Спасибо. Хоба, хоба, хоба. Идет собака. Так, короче. Боженька. Хочу вот это, вот это, вот это. То. Сейчас кисы посыпятся. Я угадала, кисы сыпятся. Пельмешки. Блин, мне уже лень имена придумывать. Яйцо. А это не яйцо. Это... Но тем не менее он убивает собаку с первого раза. Вы это видите? Конечно, вы это видите. Давай. Угар. Девушка с вами, все нормально. Да. Боксеры. Вот типа зимой. Пляпами такие. С бензопилой. Да на пушке. И вот этого. О, боже мой. Блин, не успела. Опробовать вот этого громилу. Ну и ладно. Да. 27 минут уже ролик идет. Нифига. Симферополь. Наверное, не знаю точно. Battle begins. Идем дальше. И сейчас мы попросим помощи у боженьки и заспавним одного за 3000. Сможет ли он справиться со всеми? Думаю, нет. Знаете почему? Потому что он очень медленный. Ну, они же обычно такие сильные, но медленные. Бог без обид. Иди. Ты где? Нифига себе! Надо других хаберарных выбивать. А если бы он маленький был? Я не знаю. Солнышко такое маленькое по сравнению с ним. Точнее, это Бог. Хватит бормотать. Ну-ка, давайте звук включим. Вы это слышали? Вы это видите? Он не может попасть по собаке. Ладно, вызываем на помощь. Не может попасть по собаке. Вот скоро так убьют. Одна собака. Ну, давай своим экскаватором, что ли. Фигач его. Не хочет. Девушка, давайте побежали. Да он так никогда до этого... Да куда ты? Слишком страшно, чтобы что-либо делать. У него хребет назад. Понимаете, он настолько худой. Иди, мой хороший, яйцеголовый. Давайте, ребята. Непобедимая армия. Ладно. Кису с вами. Он даже не долетел. Я потратила 3000 просто так. Новая киса. Какая новая киса? Новая киса какая?
Корова какая-то. Cow cat. Круто. Я не хочу эквипировать вот этих прям... О, какой крутой! Нет, он страшный. Я эквипирую голову. Вот, face cat. Это даже не cat. Вы понимаете? Разработчики. Слышите меня? У нас есть один. Что там будет? Сейчас такой абрарный. Нет? Ну, у нас такой есть. Наверное. Кэт. Идем в холодильник. Что вы делаете в моем холодильнике? Я сама не знаю. Апгрейд. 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 Супер рарные кэты. Это другой. А нет. А да. А да, он другой. Одобрено, одобрено. Старт. Мальдивы. О, круто. The battle begins. Собака выходит. Собака-то какая. Мы обойдемся без богом. Так, иди. О, мой странный... Кто это? Давай, копьем их. Протыкай. Боксер. Тух, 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 тух. Человеки, а ну пошли отсюда. Пиратик, пиратик на пушечке. Пиратик. Свина. Свина. Кто-то. Свинья. Кабан. Кто-то с бензопилой. Давай, ты будешь стрелять? Или пушку ты для красоты держишь? Ну уже, ну уже, ну уже. Он стреляет! Он очень хорошо стреляет. Нет, с бензопилой не успел дойти. Как его жалко. Клеем. Yes. Клеем. Yes. Клеем. Ок. Так. Ой, устала, не могу уже играть. Ух ты, у нас визиточка есть. Визиточка. Battle Cat Officers Club. Неплохо, неплохо. Ладно, старт. Индия. Сейчас такой буррито здоровое вместо... Я угадала? О, я угадала. Иди, мой хороший. Яйцеголов, который был султаном когда-то давно, но понизился. Бедняжка. Самый дорогой у нас это вот этот вот. На машинке, который ничего не делает. Ну, вы поняли. Я хочу накопить на голову. Что она делает? Это кот. Это кот в костюме головы. О, бегемот идет. Лам, ням, ням. Ща мы его. 2. Он пасть открыл. Ого. Странная киса. Что это такое? Тикет. Платиновый тикет. 1, наверное. Какой странный. Ладно, идем дальше. Непал. Непал. Идем на Непал. Нападаем на Непал. The battle begins.
Это что такое? А, типа... Ладно. Ну, типа ледники, хотя я никогда не была на Непале. Давай. Блин, я не того вызвала, я хотела пирата. Пират тут самый милый. Или с бензопилой. Но с бензопилой я не знаю, милый он или нет. Если он с бензопилой. Вот смотрите, какой миленький. Няфа. Яйцеголов. Иди. У них рожи такие смешные. Точнее, у котов. Иди, мой бензопилый друг. Давай. Пали. Враги. Блин, свинья. Или кабан. Да кто? Две свиньи. Или кабана. Кабаны. Кабуну. Победа. И никто не успел выйти. Ой, ой, посмотрите на это жарево. Ну нафиг. Новая киса. Кто это? Кто это? Кто это? Кто это? Кто это? Кто такая? Это птица! Какого? Теперь ТНО. Я обожаю логику в этой игре. Дубай. Сейчас небоскребы будут. Да я просто экстрасенс. Иди, друг мой бледнолицый. Они тут все бледнолицые. Даже вот этот с башкой. Русская рулетка, русская рулетка. Мы играем с вами русскую рулетку. Пиратик самый няшный персонаж в этой игре. А самые неняшные это аберрарные. Они только такие, я уверена. Бензопилый мой друг. Иди, боксер, и помоги нам убить их. Пингвины! Пингвины в Дубае! Срочная новость! Пингвины в Дубае! Чего пингвин? Их там двое или трое? Их там двое. Давайте! Моя команда! Вон как садовод хорошо. Мы их убили. Круто. Блин, я бишу хочу сюда. Ну ладно. Идем дальше. Саудовская Аравия. Были когда-нибудь в Саудовской Аравии? Я нет. Они сразу выпустили бегемота. Ну все. Тоби попец. Сейчас пиратика вызовем и все. Тебя не будет на этом свете. Заметана. Так, нам надо все сделать, чтобы пиратика не убили. А если пиратика убьют? Я не выживу. Иди, мой брат, иди. Братец, иди. И не стыдись. Армия из 4 человек. Из котов, точнее. Давай, ты сможешь дойти. Даже пушку запускать не хочу. Давай, давай, давай. Быстрее. Ну уже. А то тут уже такое жарево. Давай, молодец. Есть. Они опять свинью вызвали. Ну ща, смотрите, смотрите. Минус свинья. Заодно и Виктория. Так, что у нас юнакетнулось? А что юнакетнулось?
Так, во-первых, забираем Клим. Что у нас все накиднулось? Это уродцы! Это другие змея. Человечки. Это бегемот все-таки. Пиг. Вот это свинья. Пингвины.